Господа, я рада приветствовать всех, кто к нам присоединился. Я хочу выразить искреннюю благодарность тем, кто делится этими видео и рассказывает о нашем скромном межкультурном кружке по интересам. Мы работаем в сфере гостеприимства и плотно занимаемся межкультурными коммуникациями для того, чтобы нашим клиентам было проще находить общий язык с их клиентами. Меня зовут Анастасия Шевченко, я эксперт по межкультурным коммуникациям компании La Classe. И сегодня мы поговорим о том, зачем, собственно, глубоко понимать межкультурные различия представителям различного бизнеса. Представим два удаленных друг от друга леса, в которых живут две семьи. Живут изолированно, ничего не знают ни о глобализации, ни о межкультурных различиях. В первом лесу в семье преобладают традиции страны восходящего солнца. Ребенку на протяжении всего пути роста и развития объясняют простые истины. Смотреть в глаза – признак агрессии и плохого воспитания. И если хочешь, чтобы люди воспринимали тебя хорошо и хотели иметь с тобой дело, слушая их, чуть опустив голову. Когда провинился, смотри в пол. Во втором лесу проживает семья с евразийским культурным кодом. Ребенку на всем его пути роста и развития объясняют простые правила жизни. Смотреть в глаза – признак хорошего воспитания. Если хочешь, чтобы люди воспринимали тебя хорошо и хотели иметь с тобой дело, имей прямой, уверенный взгляд. Когда провинился, не прячь глаза. В какой-то момент приходит время, когда нашим двум героям приходит пора выйти из леса и встретиться, чтобы начать совместный бизнес. Получится ли у них найти общий язык? Скорее всего, русский подумает, что с японцем невозможно договориться. Он все время увиливает от ответа, прячет глаза, сам себе на уме, партнер ненадежный. Японец подумает, что с русским ничего и не обсудишь толком. Он сразу идет на конфликт, на конфронтацию, проявляет агрессию, давит. Человек нетерпеливый, но оба сойдутся в одном. Напротив, стоит человек, который плохо воспитан, бескультурен, дела с ним иметь нельзя. Вот так и передается культурный код, вот так и делается эта прививка. В любой культуре с самого детства нас хвалят за хорошее поведение и ругают за плохое. Только вот это хорошее и плохое могут быть понятиями диаметрально противоположными для носителей различных культурных кодов. Наша цель — выстроить мост. Уважаемые господа, я рада всегда вашим комментариям. И, конечно, подписывайтесь на канал «Межкультурные коммуникации», самый открытый межкультурный канал YouTube. Межкультурно ваша Анастасия Шевченко из компании La Classe.